Рано вранці, 24 лютого, всі українці прокинулися від вибухів. Весь світ не міг повірити газетним заголовкам. На Україну напала Росія. Мільйони мирних жителів у страху залишили свої будинки. І кожен із них мріє повернутися. Діти залишаються сиротами, військові добровольці – інвалідами, а міста – полігонами. З першими пострілами до України доєдналися десятки країн, мільйони людей, які не просто протягнули руку допомоги, але й поділилися своїми будинками, своїми заощадженнями, а найголовніше – своїм теплом. Фільм, який ви зараз дивитесь, не просто про людей із великим серцем. Наш фільм про волонтерське закулісся. Про людей, які ризикували своїм життям, щоб вивести людей із-під обстрілів. Наші відважні волонтери надавали гуманітарну допомогу тим, хто залишився наодинці. Не з військовою операцією, а з війною. Розповіді усіх цих людей допомагають усьому світу вірити в те, що Україна переможе. Усі ці люди не просто бухгалтери, підприємці, лікарі. Це військові волонтери, яких чекають на нашій землі. 10 організацій, 7 добровольців та віра в перемогу. Hello, my diary. My name is Max. I am from Ukraine and I'm 10 years old. You know, I'm in Europe with my mommy now, and you know why? There's war at my home. My dad stayed to protect our country. Oh, I miss him very much. Hope we'll be together soon. I've never seen war, only in films. It's freaking me out when I think about it. We're in Europe and people really try to help us. There are many good and kind people here. It's very important that everyone knows about the people who are helping Ukraine. І, звичайно, 24 числа життя було до і тепер. У кожного в голові був хаос, ніхто не знав, що робити і як діяти в даній ситуації. Я поняла, що я не зможу просто знаходитися вдома, я повинна комусь допомагати. Багата кількість дуже різних, дуже крутих людей, насправді, з усього світу. Мы патриоты здесь, мы считаем, что наша работа важна, нужна. За почти 75 дней мы перевезли почти 10 тысяч человек. My profession actually is a psychologist, but now I'm full-time here. That's the worst part of life. Моя квартира сгорела, мамы квартира сгорела. Дома разрушены, восстановлению они не подлежат вообще никакому. There are many good people in the world. I have a classmate, Sasha. He lived in the same house. We don't get along because he's mean and says he plays football better than me. When the war started, Sasha and his mother came to our house in the morning and told us to pack our things and go with them, because now it is dangerous here. I really didn't want to leave home, but Sasha said that he would give me his favorite football. I agreed. We went to the shelter together, and at night we watched cartoons with Sasha. And now we are friends. When we were driving to the border, my mother told me that we are like Tom and Jerry from my favorite cartoon. We always argue, but when trouble happens in life, we help each other with all our might. Now I understand that Sasha isn't mean. He is kind, but you need to be able to see this kindness because it is shown in actions. Доброго дня, мене звати Тетяна. Я бухгалтер на державному підприємстві. Суміщую це все ще з улюбленою справою кондитеркою. І після 24 лютого я стала волонтером. Спершу я просто готувала для тероборони, для хлопців військових. Це все їм передавали ті, хто безпосередньо з ними контактували. А з кінця березня я стала частиною команди благодійного фонду DAO Charity. Моя
Моя безпосередня відповідальність в місті Житомир – це знайти продукти харчування, замовити, оплатити, знайти необхідну побутову хімію. Все, що складається в пакети з харчовими продуктами, це все я замовляю. І вже на місці волонтери їх фасують і розвозять по місцям. А допомога з Польщі заключається в тому, що я безпосередньо відповідаю за весь вантаж, який перевозиться в Україну, контролюю цілісність доставки до безпосередніх отримувачів на місці. Мене звати Ольга Руднєва. Ми знаходимося в Help Ukraine Center. Це логістичний хаб в Любліні, який був створений в перший тиждень війни. І це таке місце, яке задовільняє біль всіх людей, які хочуть відправити гуманітарну допомогу в Україні. А насправді група дуже розумних людей, бізнесменів, які мають досвід в логістиці, вирішила об'єднатися на початку війни. Це була Нова Пошта, Розетка, Фозі Груп і Андрій Ставніцер, Тіс-термінал. Він вирішив очолити цю ініціативу. Тобто він сказав, слухайте, в нас є досвід, ми знаємо, як доправляти вантажі, точно ми можемо бути корисні. Давайте об'єднаємо наші зусилля, бо гуманітарна допомога потрібна Україні, давайте це зробимо. Всі згодилися, і навіть ті компанії, які були конкурентами, об'єдналися в цьому проєкті і досі працюють разом. Я на этом складе практически с самого начала его основания. Здесь мы занимаемся такими две функции. Это первая логистическая, а вторая это сортирование по категориям. Получается 6 категорий. Сейчас мы до них доедем. Первая категория это вода. Далее у нас есть гигиена, средства для сна, медицина, еда и вещи. То есть мы, все, что сюда приходит, оно сортируется, далее выстраиваются вот такого рода палеты. Далее нужно будет отгрузить в Украину. В первую очередь здесь все волонтеры, нету никаких наемных сотрудников, это люди объединены единственной целью приблизить нашу победу как можно быстрее и сделать чего-то полезное для Украины. Меня зовут Сергей, я занимаюсь до 4 февраля волонтерством. До этого я служил, уволился, ушел на пенсию, увидевши, что происходит в стране, война, разруха, пошел в волонтерство, помогать Збройным силам Украины, мирному населению, гражданским, беженцам, доставляя автомобили для вооруженных сил Украины, военизированное имущество, так сказать. DAO Charity ми разом з командою допомагаємо людям, які постраждали внаслідок війни. Стараємось забезпечити їх необхідним на даний момент. Люди, які залишилися без домівок, люди, які переселенці, люди, які постраждали, отримують допомогу продуктову, допомогу побутову хімію, засоби гігієни, підтримку всього нашого волонтерського штабу, адже слова, які зараз людям потрібні, також мають дуже велике значення. Слова підтримки і любов до людей. Ага, тримай, будеш гратися, так? Ну, звісно. Дякую. Вже вертольотик, Женя. Все наладиться і ви повернетесь до своїх, до рідних, і все буде добре. А на даний момент, поки ми будемо до вас приїжджати, і громада, яка за вас спілкується, ви не одні. Все буде добре. Дякую. Зараз ми знаходимося в медичному центрі Астрамед. Це був проєкт, звісно, який не був зроблений за один день. Був заложений ще до початку війни, але його концепція трохи змінилася в момент, коли почалася війна і все так
закрутилося, як зараз є. Це є центром медицинський центр, де скерований, спрямований на пацієнтів україно- і російськомовних, яким складно піти до лікаря і описати свою проблему по-польську і бути зрозумілим. І це приватний медичний центр. Але знову розуміючи, що ті люди, які сюди приїхали, не теж не завжди, а найчастіше не можуть собі дозволити такі візити. А потреба така є. Від початку травня ми приймаємо пацієнтів, клієнтів з України, які приїхали після 24 лютого. Ми це перевіряємо безплатно. Меня зовут Плохотняя Дарья. Я работаю в туристической сфере. Я гид по Кракову, и я работаю с несколькими агентствами в городе и тоже за границей, то есть за пределами Польши. И когда все началось, первые дни это был хаос, то есть хотелось как-то помочь, но ни я не знала, как я могу быть продуктивной и помогать людям, ни люди, которые были вокруг меня, тоже об этом не знали. Мне позвонил мой друг Петр, собственно, с этого агентства, и говорит: Даш, как? Что мы можем сделать? Может, мы что-то вместе можем сделать? Говорю: ну, а что мы умеем? Перевозить людей? Говорю: ну, в принципе, идея хорошая. Думаю, что это сейчас необходимо. Мы начали обзванивать наших друзей, транспортников, с которыми мы работаем. Ребят, кто хочет поехать с нами во Львов, забрать людей, перевезти в Польшу. 90% людей отказались, потому что боялись, что там небезопасно. Согласилась только одна фирма, небольшая, они находятся возле границы. И это личная история, я считаю, потому что у одного из водителей украинка жена. Когда мы ему предложили, он сказал: да, я хочу, и я вам буду помогать. И он, и его брат младший, вот мы в компании из 4 человек, это делаем уже на протяжении всех этих дней. Как это работало первые 2 курса, у нас была своя сумма денег, которой мы заправляли просто автобус. Мы писали мейлы во все возможные организации, что вот мы такие-такие, мы хотим помочь, мы знаем как, но нам нужны деньги, нам нужно тупо заправить автобус. И, возможно, накормить чем-то людей, потому что они голодные, они там несколько дней едут в поезде, им нечего есть, нечего пить, им холодно. Нас спасло то, что я в своем Инстаграм просто рассказывала параллельно все эти дни, что вот мы возим, нам ничего не нужно, вот мы просто это делаем. И за 24 часа мы собрали почти 8 тысяч злотых. Мы сделали почти 4 курса, то есть за почти 75 дней мы перевезли почти 10 тысяч человек. Меня зовут Виталий Химчук, я из Одессы, живу здесь 8 лет, в Польше, в Варшаве. Мы занимаемся разными направлениями бизнеса, я предприниматель. Одним из направлений является клуб предпринимателей, называется Nota Bene. Мы объединяем предпринимателей для того, чтобы вместе обмениваться информацией, знакомиться, помогать друг другу в развитии и так далее. Этим всем мы занимались уже 3 года на момент начала войны, на 24 февраля. Как только это произошло, мы поняли, что мы не можем уже встречаться, знакомиться, открывать какие-то новые знакомства. Мы все перестали работать, перестали спать. Разделились по направлениям, притом не всегда это было логично, но тем не менее нам нужно было назначить как бы руководителей каждого подразделения, сделать некую систему работы, иерархию в ней и как запросы, которые приходят от людей, от армии и так далее, как это все вместе сгруппировать и решать. И я начал заниматься разной амуницией с 2 сторон. И каждый день уровень вопросов, которые на меня выходили с 2 сторон, как с украинской, так и с польской, рос. При том, что каждому объяснять, что я не до конца специалист в этом, мне не было такой возможности. Я просто уже говорил: да, окей, как бы сейчас решим. И начали мне уже звонить польские генералы, действующие, которые рассказывали мне, как что сделать. А с той стороны тоже на меня начали уже, Киев уже выходить уже. И я просто был связующим звеном, который, конечно, в какой-то момент просто связал разных людей, разные возможности и знал, что эти сделки состоялись.
Ja tutaj jestem od 7 marca tego roku. Wcześniej, jak już Wam wspominałam, ale też dopowiem, właśnie byłam na granicy. Albo pomagałam po prostu od razu, jak się dowiedziałam, co się dzieje, od razu znajomi, organizujemy jedzenie, zbiórki medyczne, działamy. Jeżeli chodzi o całe podejście ze stresem, jest to ciężkie. My na przykład w harcerstwie, czyli w Związku Harcerstwa Polskiego, mamy zapewnioną pomoc psychologiczną, która się bardzo przydaje. Ja przyznam się sama, że tutaj, w tym miejscu, faktycznie zdarzają się problemy i takie sytuacje, po których się po prostu chce płakać, przychodzi człowiek do domu i nie wie po prostu, co ma robić czasami. Hi everybody, my name is John. I'm from America. I came to Poland on April 7th, and my story started because watching the news in America back in February, and I was very upset to see what was happening. And I wanted to do something. So my daughter actually has friends in Ukraine that work for her company. We're software engineers. And so I thought, how can I help? So the first thing I did was give $100 to a donation fund that went somewhere. And I went, where did that go? I don't know. There's no direct action what happened there. And I started watching more news, and then I see a friend of mine, a very close friend of mine on Facebook, posted a story that he was in Ukraine in December to get his wife a work visa for the United States. But they got COVID, so they couldn't leave. And then the war broke out, and then he had to escape from Ukraine and go to Romania. As soon as I saw that, I called him immediately, he answered immediately, and we just shared stories. And within 10 seconds of having that first story exchange with me, I decided, I can come, I can go somewhere, I can do something. So I simply bought a one-way ticket with a plan to just show up and help. It just takes, you have to lead from your heart. If your heart says to do something, you do something. And I've known that, and sometimes in life I haven't followed my heart and I've regretted it. So when the opportunity to come to Poland or go to Ukraine and help happened, I said, no problem, I'm here. Меня зовут Черная Надежда, я из Николаева. Уже больше года я живу в Кракове. Живем мы на 2 страны. У меня есть несколько видов бизнеса в Украине. Основной вид бизнеса – это туристическое агентство. Мы входим в 142 лучших туристических агентств в Украине по продажам. Со дня войны мы занимаемся гуманитарной помощью, непосредственно помощью югу Украины, это город Николаев. Ну и когда был Херсон еще не в оккупации, мы помогали и Херсону тоже. 24 февраля я увидела объявление в Инстаграме, что нужны волонтеры, и я поняла, что я должна быть там. Я пришла, была задача поставлена, что мы будем помогать людям, которые стояли на границе. Это были женщины, дети в большом количестве. Как вы понимаете, февраль месяц он нелегкий, да, для просто стоять на улице, на пешеходной зоне. Люди стояли по 3 суток, и мы просто организовали помощь с ребятами на границу. Была очень классный момент, что у меня была связь с волонтером с той стороны. Чисто случайно у меня там стояли друзья. И я попросила дойти до волонтеров, они шли, наверное, около часа. Мы связались сразу с волонтерами, и мы поняли, что необходимо, какие вещи необходимы, да, потому что передать просто помощь – это одно, передать то, что необходимо в данную минуту – это очень важно. Меня зовут Настя, я живу в Польше уже 7 лет или будет 8. Здесь у нас своя компания в Польше, мы помогаем выходить другим компаниям на польский рынок. Здесь мы проводили в Польше разные ивенты, плюс клиенты и какие-то контакты за это все время, и несколько постов в сторис, и все. Мы собрали, на следующее утро, получается, пришло 25 человек. И также пришла идея, чтобы каждый делал то, что может и умеет максимально хорошо. Мы стали распределять людей по сути, по навыкам и по тому, кто-то хочет спасать детей, кто-то хочет пристраивать животных, кто-то ищет квартиру, будет помогать людей селить, кто-то может поехать на границу и так далее. Мы сделали отделы, миллионские чаты в Телеграме, чата в чате. И в первый день к нам пришли, в основном это были украинцы, один русский парень. Он сказал пару нецензурных слов, почему он решил прийти.
увидел репост чей-то, он говорит, я хочу помогать, и он у нас возглавлял отдел, который занимался сайтом. Этот сайт в пик у нас было 10 тысяч заходов в день. Это просто по то, как мы через соцсети чисто свои личные распространяли. И на то время это, конечно, очень сильно помогло, потому что тот ужас, который начался, и вообще безграничный хаос, этот хаос надо было как-то упорядочить, насколько это хотя бы возможно. Ребят, всем привет! Меня зовут Анастасия Поло, и я co-founder of United with Ukraine. Вот наше лого, наша птичка. Когда-то, месяц назад, мы просто приехали на бордер, где было 30 украинцев, и мы начали переводить на английский для них, чтобы они могли зайти, пересечь границу и перейти в Америку, убегая от войны в Украине. You can help in different ways. Dad taught me that you need to help those who are in trouble. When I was walking home from school, I saw dogs barking at a little kitten. The kitten was very scared. The dogs were big and I was afraid to come to them, but I couldn't go away. I found a big stick and ran screaming at the dogs. The dogs got scared and ran away. I brought the kitten home and we fed him milk. My mother yelled at me because the dogs could bite me, but my grandma said that I did the right thing and that the good will definitely come back to me. Good always comes back if it is done from a pure heart. Зустрічаємо їх в аеропорту, волонтери, беремо їхні дані, реєструємо, вони сідають на автобус, сюди привозять. І дивляюсь, скільки то людей у нас і наскільки ми швидко можемо людей пересилати. Ми готові одразу людей пересилати. Ми чекаємо просто, щоб американці нам дали green light. І пару днів тому за 2 години могли завести людей. Зараз довше. Здесь у нас охрана, чек-ин. Кстати, вот это вот здесь как раз люди собираются для того, чтобы выезжать на границу. Отделено все, есть коляски, если вдруг нужно кого-то погрузить на автобус, стулья. Здесь вот у нас стоит спикер, объявляют, сразу рассказывают всю программу, где регистрация, что им нужно делать. Наша кухня изначально у нас сделали завтрак, обед и ужин, но так как люди постоянно прибывают, и нету такого, что приехали, там они ждут, потому что люди из самолетов. Ребята работают 24/7. Я сначала начинала с того, что я руководила всем на этой границе, потому что там больше никого не было. И я привезла с собой несколько ребят просто из Orange County, которые стали со мной помогать как волонтеры после того, как я одна посидела ночью. Мне говорили, нельзя знать так много, нельзя быть многозадачным человеком, надо знать что-то одно и направляться в этом, двигаться в этом направлении. Но оказалось, что многозадачность мне здесь как раз пригодилась. И потом вот сейчас уже просто, так как я координирую, я знаю все процессы, и с самого начала мы стоим здесь с ребятами, работаем. В організації процеси роботи, що стосується військового спорядження, тут все трошечки хаотично, тому що ми закуповуємо те, що є на даний момент в тому місці, в якому проживаємо в Польщі. Тому що Збройні сили України потребують дуже багато спорядження, але не все воно є в наявності, і ми закуповуємо тільки те, що можемо знайти, і тільки хорошої якості спорядження. Тобто, якщо його немає, звісно, ми не можемо. Запитів дуже багато, вкрай важливих, але ми просто фізично і не можемо це все закупити, і немає де це все закупити. Очень много гуманитарных было сборов, очень много мы собрали грузов здесь, собирали, мы использовали свои возможности по сбору среди польского населения, организаций и так далее. Мы собирали эти грузы, мы их могли складировать, то есть свои складские помещения, и потом у нас был вопрос. В каком-то смысле это была наша гуманитарка в какой-то, мы ее собирали, она становилась наша, и нам надо было принимать решение, куда ее отправлять. Мы отправляли в разные места. Мы очень волновались, куда дойдет ли она.
На самом деле это большая ответственность собирать гуманитарку. Это легко сказать, а давайте мы будем собирать. По факту люди хотят увидеть фотографии, люди хотят знать, что она уехала. Мы знали о том, что здесь есть сборы украинцев, которые никуда не доходили. Ну, когда появились официальные организации, стало легче. Мы интуитивно ими уже доверяем, это их открывает там посол, и мы как бы в каком-то смысле доверяем тому, что он, по крайней мере, не пропадет этот груз. Также мы одним из приоритетов своей деятельности увидели заботу о женщинах и детях, которые приехали как беженцы сюда. Решили организовать хостел, и в этом доме поселились женщины и дети, которые бесплатно могли тут жить и могут до сих пор тут жить. Мы помогли устроить часть детей в детские сады, в школы. Также была оказана помощь в трудоустройстве. Ходіть, я вам покажу, тут у нас є склад. Заходьте. Це один із наших складів. Дивіться, тут у нас такі всякі макарони, кашки. Тобто готувати з чого маємо. Тут в нас є кава, чай, дитяче харчування. Так, тут це туалет. Туалет, душ. Заглядайте. Будинок – це проєкт. Коли почалась війна, 25 числа до мене телефонує Віталік і каже, у нас супер швидкі збори, нам потрібно зустрітись, у нас є ідея, як ми можемо, правда, дуже сильно допомогти. Коли мені розказали про цю ідею будинку, це було сильно, тому що ми розуміли, що більше 60 осіб можуть проживати там, і, ну, тобто таку велику кількість в той момент ще ніхто не приймав. Я була з ними постійно. І я, правда, після своєї основної роботи, після тих всяких складів, розборів, тірів, ми приїжджали туди, незалежно, чи це була 12 година, 2 ночі, чи 10 ранку, чи навіть 7, коли вони ще всі спали. Мені просто важливо було бути там. І от чути всі їхні проблеми. Це не те, що вони приїхали, і ми такі, ну, коротше, тут є ваш будинок, отам от ваші речі, а там ви собі візьміть те, що вам треба. А ми були, власне, з ними. Ну, ми просто, кожен із нас попав в той час, коли ми мали попасти. Кожна людина, яка потрапила в будинок, напевно, пам'ятає мене із-за того, що я людина обіймашка. Я, правда, дуже люблю обійматись, і я, напевно, за час війни обійняла там просто море людей. І от це елементарна річ, напевно, яка емоційно у них запам'яталася. Це кімната, в якій живуть люди, дорослі, дітки. Тут теж кімната. Ходімо побачити кухню. Тут ми готуємо їсти, наші холодильнички. Їжі вдосталь, щось докупляємо, багато продукції тут є. Добрий день, можна до вас? Так, тут живе Люба з дітками. Меня зовут Любовь, я из Мариуполя. Приехали мы сюда в начале апреля, и мне помогли друзья со Львова, которые имеют друзей, вот через них вот и нашли этот дом. Живем мы здесь действительно очень хорошо и дружно. Если есть какие-то вопросы, все решается очень быстро и как-то без проблем особых. Спасибо полякам, потому что они вот эти месяцы они подарили вот это вот чувство защиты, защищенности, спокойствия. Это очень круто. Мариуполь разрушен, уничтожен полностью. Многие потеряли все, что там было. Возвращаться, по сути дела, сейчас там ну просто не к чему. Моя квартира сгорела. Мамы квартира сгорела. Сестры квартира сгорела. Дома разрушены, восстановлению они не подлежат вообще никакому. Відчували, що таке війна, що таке страх, ховалися в погріби, тому що там бомбили, літали везде вокруг нас літаки рашистські, вертольоти з ними літали. Слава Богу, літали і наші.
Зато мої діти знають, що таке байрактари, вже вживу побачили. Знають, що таке бігати в погріб, коли взривається все, коли вибухає, коли ракету збивають і вона біля нас падає. На жаль, ми це все відчули. Потім нам в один момент сказали, якщо є змога, тікайте, бо буде гірше. Была история, когда ехала мама с ребенком. Там ничего говорить не нужно было, там все было понятно по состоянию психологическому, все было написано на лице у мамы. И девочка абсолютно счастливая, красивая, она до конца не понимала, что с ней происходит, и где она, и почему ей нужно уезжать. Мы долго на границе стояли, потом уже выехали с границы, она ко мне пришла, говорит: тетя, можно я возле вас посижу? Говорю: конечно. Она возле меня присела, начала рассказывать, что она едет из Харькова, что ее дома больше нет, но когда у нее будет новый дом, она меня обязательно позовет в гости. Это тот момент, когда ты не знаешь, что ответить. Я никогда не смогу найти ответ на такой вопрос. Это у нас зона сортировки, она имеет кодовое название Шанхай. Вот. Есть маленький Шанхай, вот. И есть большой Шанхай. Шанхай почему? Потому что здесь очень много людей, выглядит как муравейник. Чаще всего были дни, когда у нас было до 200 волонтеров именно в этой зоне. Сейчас где-то 50 человек. Вот это вот большой Шанхай. Вот там вот маленький Шанхай. Отличается тем, что количество людей здесь как бы поменьше обычно, а там уже такие акулы в сортировке находятся. Моя ответственность, чтобы волонтеры, которые к нам приходят, правильно сортировали грузы, чтобы там отделялась еда и уже в Украине, когда они доходят, там груз той же еды шел туда, куда она нужна, чтобы там на это не тратили время как можно. То есть мы стараемся усовершенствоваться. Для людей это не просто там ручная работа. Для нас всех это какое-то спасение от постоянного сидения в интернете, читания новостей. И плюс мы точно знаем, что мы полезны. Мене звати Володимир Паламар, я голова правління Асоціації українських організацій в Естонії. Зазвичай тут відбувається робота, яка направлена на збереження української культури, української традицій, українських і ідентитету, збереження культури. Асоціація українських організацій в Естонії була створена в 2000 році як перша монокультурна парасолькова організація в Естонії. Вона об'єднала в собі представників однієї національності і різних організацій, які живуть по всій території Естонії. Ще зараз зайдемо в кімнату, де працюють наші хлопці. Заходьте. Це наш відділ гуманітарної допомоги для ЗСУ, для цивільних. І я хочу вам представити хлопців. Займаюся забезпеченням наших військових, ті, що розуміються на військових справах. Займаюся тим, щоб людям дійшли дійсно потрібні речі з тими, якими вони будуть працювати, які будуть корисні. Це моя робота. А ще хочу представити, це наш Сергій, який з нами теж від початку, який в нічну варту заходив на кол-центр і відповідав там на всі питання від наших українців, які їхали сюди. І зараз він сідає за кермо автівок, які ми купуємо для України. А це наші дівчата і наші діти української школи роблять такі мотаночки, янголятка, які потім підписують. Ми відправляємо цих янгелочків зі спорядженням нашим хлопцям і дівчатам, які боронять Україну, які потім носять їх в своїх кишеньках і знають, що їх тут чекають.
This place has acted the place for refugees already several years. As you see, it doesn't look really like an office, so it has a reason for that. So it's possible to have a client meeting that is not so formal. So volunteer is someone who does something out of free will without really getting paid. It's not financially paid. So how we engage volunteers? We have been engaging volunteers already before the war, so we have like a network of people. But of course, in the end of February, lots of people wanted to help. So it was rather the way that there were like many people signing up, but we couldn't really use that much people, and we needed people with who at least knows Russian language and who has at least one day in a week to be here, because there are still so many information changes, and when you come here, like very seldom, you just cannot keep up. But what we try to do, we try to organize different events that also help volunteers' mental health, let's say. Of course, we feed them with marvelous food we are making here. My name is Maria Rinup. We are in the headquarters in Tallinn, Estonia of NGO Slava Ukraini. We are an NGO that has in the past 2 months sent out around 61, I have lost the count, 62 cars, mainly or largely ambulances that are fully equipped. Also with lots of other material, medical and so forth for various hospitals, military, children, civilian hospitals. That was kind of our main focus during the last 2 months of the war. Currently, this NGO Slava Ukraini operates both in Estonia, Tallinn, and in Ukraine, in Dnipro. So we have basically 2 hubs, one here, one there, a team working here and a team working there. Equally, we have the local partners in Ukraine that we have a logistical and kind of partnership network to get things across. And the focus over time has changed, meaning first we really heavily concentrated on helping hospitals and did a little bit of humanitarian aid and a little bit of military medical aid. Over time, as the situation changed, we really started to concentrate on the east of Ukraine, on the front line, and we've been personally there mapping out the needs, and the needs currently are that we are just trying to keep the boys and the women on the front line alive, meaning we are focused on the medical equipment necessary on the front line to save a life. My profession actually is a psychologist, but now I'm full-time here, doing everything that concerns the warehouse that we're in right now. So everything that needs to be done here, or the volunteers, people come to me for that. This was made by the wonderful school kids of Saku Gymnasium, and they made these so they could support us, and they sold them and raised money for us, and we have an honor to wear them too. They're very pretty. Меня зовут Дарья Чернышова, я директор своей собственной компании, занимаюсь консалтингом. Я организовала проект, который называется «Песня для Украины». Пришла я к этой идее, когда началась война, и я увидела, как бомбят Украину, как страдают люди, как люди бегут от военных действий. Мне очень хотелось как-то помочь, и я понимала, что одна только помогать только вещами или деньгами, это не хватает. Мне хотелось что-то больше, чтобы, во-первых, мир обратил внимание на то, что происходит в Украине, и помочь действительно людям собрать какую-то существенную сумму денег, которая может помочь не только людям, но еще и стране, чтобы восстановить инфраструктуру, потому что она очень сильно пострадала. И чтобы люди, которые захотят вернуться, могли начать новую жизнь в стране.
So, hi, I'm Terry Bier, aka Terry B, and I'm a part of the production team, and I'm singing actually on the song, and I wrote the song with Todd Wright and Torsten Aberlot. So I'm very, very pleased to be here and be a part of this. Many years ago, I was in a writing session with Todd Wright and Torsten Aberlot, and we started to write the song Mad Love. And then later we kind of tabled it. We didn't go any further. We had a kind of demo layout. And then after the war began, we were looking for music. And then I remembered the line, "The chaos keeps on coming. We're running for our lives." And I'd seen the picture of children in Ukraine running with the teddy bear. And so that was the moment where I knew I wanted to use this song if everyone agreed to it for this project, because I wanted to show my support for a country that supported me as an artist for over 15 years. Yeah, I'm Torsten Aberlot from Hamburg, Germany, and I'm a producer, songwriter, saxophonist, and have my own studio. I have a label too, and my role in this project is I wrote the song with Terry and with Todd back in the times, played the piano on it and helped to produce it and make it sound like for today. Well, we decided it together, so it was Terry's decision. She asked me, and I said it's amazing that that the song Mad Love is really the right song for this moment and for our project, Ukrainian project. And I was listening to it again, and I thought the text, everything is right, really describing all the little situations that are going on in Ukraine and in the war. So I was 100% saying to Terry, yes, that should be the song. We tried to write a new song, but it was too hard, and it was really too much thinking, and it blew our mind. And as we said, let's do this song with all the artists we can get together from Germany and from Ukraine and from all over the world. Well, back in the times, this was more like a little writing session that we had, and we made it really like a sad. It was a sad song, and we said, let's make it not so sad. It's sad enough, this whole situation. It has to be a little bit uplifting, more, little bit more hope in the song. So I think that is the magic of Mad Love. Is you still have the sad topics in it, and you still have those pictures that are given in the text, but the music makes you feel hopeful, and that was my intention. You always see like war on TV because it's always going on somewhere in the world, but I remember the day it started, because I was one of the deniers. I was like, he's not going to do it. Like, I laughed at everyone that said, oh no, fuck, World War III and whatever. I was like, shut up, like, you know. But then it happened, right? And everyone texted me that morning, because I was in quarantine that day, and everyone was like, look at this, it's happening. I was like, oh shit, you know. I was like actually like so wrong. It was almost embarrassing to myself, right? So since I was in quarantine, I was like sitting around like watching the media the whole time, like all the bombings and everything, right? They showed all of that, and at some point I was just like, fuck. And ever since I left, like I haven't been back since. I didn't even take the stuff out of my fridge before I left, so I'm excited to see what's going on in there. Help for everyone is real. When the war started, I saw that many ordinary people who also suffered helped others, like me and my mom. They shared their food with us, helped us find shelter, and told us where to get warm clothes. At these moments, I thought about the story with the kitten and thought that now I was in his place and the volunteers. My mom said that this is the name of kind people who helped us do as I once did and return my good to me. But there are so many people who need help.
Before I left, a volunteer told me they're superheroes. Their superpower is to help those in need. Все спонтанно. Мы жили в гостинице, и у меня было много беженцев с левого берега. Мы находились в центре города. Вот. Рядом со мной была еще одна гостиница, это гостиница «Чайка». Там тоже в 2 раза больше, чем максимальная вместимость, да, людей. Находились, жили, выживали вместе. Случайно пошел слух какой-то, что сняли блокпост. Это было 15-16 марта, уже не помню точно. И первые люди, которые вот решились на этот шаг, потому что бои уже были очень близко, они поехали на свой страх и риск. Как можно сказать, как на разведку. Они отзвонили, но тогда, получается, связи ж не было интернета, не было ничего, но даже были такие легкие пробки на выезде из Мариуполя. Вот. Ехали мы через поселок Моряков, и пока мы добирались, заняло это очень много времени. По комендантскому часу мы попадали только в Бердянск. На Запорожье уже не было возможно, потому что были обстрелы, и можно было попасть под обстрел. А так выезжали на свой страх и риск, не знаю, мины и все что угодно было, да, то есть по дороге друг за дружкой вот так вот колонны просто ехали, и все. Доехали до Бердянска, попали в Бердянск. Возле Бердянска были первые блокпосты российских военных. И мы заехали в Бердянск. Из Бердянска я уже выезжала тогда, так как туда, до Бердянска мы добрались на машине. Вот. Там все сложно было с дизелем и все. И когда ты попадаешь в тишину после Мариуполя, начинается такая иллюзия спокойствия, да? Вот. Все, не стреляют. Хорошо. Самый сложный момент был, это когда мы ездили в Бучу, раздавали еду, и парень молодой сказал, что его мама с папой погибли, а русские солдаты сказали, что ваших тел, родителей, вы не найдете никогда. И они спалили дом вместе с телами. И это был, наверное, самый сложный момент, так как я воевал и слышал и видел много чего, и когда люди так говорят, и человек остался сам, это сложно было поверить, и нереально просто. Вы знаете, как выглядит могила украинского воина? Там обязательно должен быть украинский флаг. То есть это все кладбище в украинских флагах, и там больше нет ни одного места. Мы проезжаем немножко дальше, видим, что машины останавливаются, мы остановились тоже, потому что туда привезли хоронить украинского солдата. Я никогда не забуду, это, наверное, была жена с детьми, мама в черном платке с седыми волосами. Вдоль дороги все стояли на коленях. Между нами разница в том, что мы знаем по имени и становимся на колени, когда наших ребят привозят домой. А в России, в лучшем случае, их сожгут в мобильном крематории свои же солдаты, и ни одна русская мама не узнает, где погиб ее ребенок. Между нами вот такая кардинальная разница. Я никогда в жизни не забуду, как я стояла на коленях перед человеком, которого я не знаю, и благодарила его за то, что мой ребенок в безопасности. Я узнала о войне, когда моя семья, будучи в Николаеве, еще о ней не знала. Нам позвонил директор Херсонского отделения в 5 утра и сказал, нас бомбят. Я сразу поняла, что война, я не могла долго, я услышала это слово, я не могла долго дозвониться до мамы, мне было очень страшно, потому что она лежала в больнице до этого, ее выписали совершенно еще нездоровая, и для меня это был, знаете, такой сильный ужас. Там была, слава богу, в тот момент моя сестра, и у меня охватил ужас, что я знала, что я хочу их вывести вот в этот момент, да, но я не знала, как это сделать. Мы все организовали, к сожалению, машины у них не было, и они ехали на рабочей машине, они взяли племянницу еще, и они ехали, племянница ехала просто в будке, мы настелили одеяло туда, это был Рено Кенго, кто понимает, это такая, как пирожок машины, и племянница ехала просто лежа
на полу, и они ехали, добирались до Кракова 5 суток. Они попали под обстрел один раз. Я просила у людей просто в Инстаграм, чтобы их приютили, потому что не было возможности, да, снять что-то. Откликались совершенно разные люди. И вы знаете, меня так впечатлило, что сестра сказала, говорит, Надь, ты знаешь, мы настолько едины в Украине. Мы когда стояли в Тернопольской области, они там стояли около 3 или 4 часов пробки, она говорит, люди выносили нам в стаканчиках бульон, ну не бульон, а борщ, и говорили, извините, что без мяса, но он со сметаной, он такой вкусный, вы поешьте. На второй день, когда зашли войска, их было 2 семьи в одном доме, и девочка Катя, ей было 3-4 года, она поднялась на 2-й этаж, чтобы сходить в туалет. Ее убило осколком снаряда, который просто упал случайно в их туалет. Это все видели дети, муж, двоюродная сестра со своими детьми. Ее муж с братом просто взяли эту девочку, отнесли на кладбище и похоронили. А моя подруга со своими 2 детьми, с 2 детьми этой девушки просидела 45 дней в подвале. Когда мне позвонила, сказала, Даша, я уже психологически, я уже все, мне нужно отсюда уехать, потому что у нас заканчивается еда. Я уже не знаю, что говорить детям, помоги, пожалуйста. И когда я ее увидела, она похудела килограмм на 15 за эти дни. Это был, наверное, один из самых страшных моментов, потому что ничего говорить не нужно было, все было понятно. One thing only comes to mind. We've been working, I think, a month and a half. And the day that the body bags and shovels arrived our order, that was the day that we all went home and cried very much. That was like, that was hard. That was a hard thing. We all feel it. We have all kinds of different emotions, but we work here daily and then we go home and we try to rest, but our thoughts are in Ukraine. Была еще одна история, когда ехала мама с сыном, тоже ему 4 года. Я помню даже, как его зовут Степа. И он говорит, мы папу оставили, чтобы он охранял наш дом, а собаку оставили, чтобы она охраняла папу, но собака, мне кажется, он уже все. То есть ко мне ребенок таким вот текстом говорит, то, что у нас в квартире взорвалась бомба. Все, собаки нет. С папой все хорошо, но папу уже никто не охраняет. А как мы можем, где мы можем найти собаку, чтобы папе выслать, чтобы папу кто-то охранял? My father was in the Second World War and he was 17. And it was no question for me to do something. To do something that's not important in music, but yeah, to give my support, because yeah, he had those pictures of death on his mind his whole life, and I can only imagine, even Ukrainian not fighting, losing their families, or that's the worst part of life. I can't be, in a weird way, more grateful that I did come, because I think it changed me for the better a lot. Like, you have a lot more appreciation for the life that you have, because I remember making the comparison that if you drink a few beers and you crash your car, right, your car's fucked, and who's to blame? Yourself. You did a stupid decision. But if I imagine that I buy a house, right, and I save up for school for my children and whatever, and do all of that, and then some country just decides, hey, we don't like you, we want to go back to the Soviet ways or whatever, and just invades your country and like bombs your house. Who's to blame? Like, not yourself. Like, what do you do? And then you have to leave your home. Back in Przemysl, there were people coming there that were on the road for like a week, 9 days, 10 days, no shower, nothing. All they had with them was like a bag, if they even could put it on the train, because all the trains were so full that people just left stuff at the station. And
it's impossible for me to imagine going back to my life just being like, all right, that happened, because for one, I'm going to stay in the humanitarian field indefinitely now, and for the other, yeah, as I said, I can't imagine just going back to the normal way of living and just pretending, oh, that's just something going on somewhere, because it's, you know, it involves everyone and on the whole world, right? Yeah. But they need support too. I didn't know that we had so many friends from all over the world. I can't even believe that so many people help my country and people through various foundations and organizations. Mom says that there are a lot of such people, but people don't know much about them and talk little. This is unfair because everyone around should know about such people. They need to be thanked. They deserve it, and I think they really miss it. They are real heroes, or rather superheroes, just like the military, doctors, and all those who save and protect us. Probably they are also scared and cold. Do you know that superheroes have their own super-duper heroes? And my mother said that each of us can become like that. Super-duper heroes are people who help volunteers. They donate to charitable foundations and also work in these foundations. When I grow up, I will definitely be like this. Коли почалася війна і всі кинулись допомагати, то мій чоловік сказав, може треба трохи почекати, бо за якийсь час вже всі перестануть допомагати, всі привикнуть до того. І тоді буде час включитися. Але ми цього не змогли, так як я сказала, від суботи, в третій день ми вже не можна було нічого не робити, бо мусиш щось робити. І я сама себе ловлю на тому, що ми вже привикаємо до повітряних тривог, привикаємо, що знову щось прилетіло, розбомбили і так далі. А я не хочу, щоб ми до цього привикали. Я хочу, щоб ми стільки ж енергії мали, як в перший, другий, третій день війни, щоб ми стільки ж мали сили і бажання все це подолати, бо перед нами ще дуже довга дорога, щоб ми свою країну не залишили. Нашому центру необхідні вантажі, бо люди, в принципі, вже багато хто допоміг і вважають, що все зробили. Але люди мають розуміти, що гуманітарна криза, вона поглиблюється. І зараз Україна потребує продуктів більше, ніж вона потребувала 2 місяці тому. Тому що люди, все з'їли, Росія вивезла частину наших продуктів, і люди втратили роботу, вони не можуть купити. Тобто зараз нам потрібна ця їжа. І номер 1 – це їжа. Це запит номер 1. І коли родина з 3 і там є дитина, якось треба пояснити дитині, чому нема вдома їжі, чому ми не можемо їсти. Да? І от нам це номер 1, це їжа, яка ось така прям ready to eat, такі консерви, макарони, рис, крупи, таке, що людина може з'їсти і відчувати якусь насиченість певний період часу. Також в принципі, нам потрібні гроші для того, щоб ми могли закуповувати саме згідно потреб, а не передавати те, що нам дають. Згідно потреб, це є низка медичних засобів, які потребують медики, які евакуюють людей з пораненнями різної важкості. Є певний набір того, що зазвичай не закуповується, а воно дуже-дуже потрібно. На це нам потрібні гроші, і нам потрібно, що люди завжди, чоловіки нам потрібні. Ми завжди жартуємо, коли кожен чоловік їде від нас, бо хлопці можуть місяць, 2 тижні хтось. Ми кажемо, маємо вже брати їх в полон, лишати тут в хорошому сенсі цього слова, бо велика кількість фізичної роботи. Найпотрібніше за все, напевно, знайти якомога більше спорядження для наших хлопців, які на передовій захищають нашу країну и кожного из нас. Центру нужно, чтобы не прекратить. Мы видим, насколько пошел спад. Люди помогли, европейцы сделали помощь, помогли, и они, вроде как каждый выполнил свой долг. Но на самом деле в Украине все, то есть было в начале вот так вот помощь, и сейчас она вниз идет. Мы благодарны за любую, даже самую маленький груз.
Но в Украине потребность вот так вот идет наоборот. То есть у нас получается дисбаланс того, что нам нужно, и того, что присылают люди. Сейчас тяжело всем, и нет вот этой градации страданий. Каждая, какая-то внутренняя боль, у каждого она своя, и она для этого человека важна в данную минуту. И кажется, быть с открытым сердцем — это самая лучшая помощь, которую можно пускать в свое сердце боль, не отворачиваться от нее, потому что война еще не закончилась. Если вы что-то передаете военным, пишите письма. Несколько недель назад я писала у себя в Инстаграме, чтобы мне люди написали записки. Я их переписала руками, и мы влаживали для военных в Луганской области. И мне недавно ребята написали, что они получили, они там плакали, и я написала еще дополнительное письмо, чтобы они каждое письмо, кому больше понравится, там и записки, и письма были, взяли себе. И вот кто-то за 2000 километров, кто-то там мне с Португалии писал письма, еще девочки вживую принесут, и кто-то хочет мне переслать письмо такое на почте, чтобы я передала военным, и это то, чего им очень сильно не хватает, и никакой тепловизор, даже за 5000 евро, он не дает ту силу, то тепло о том, что у тебя в руках ты носишь в бронежилете какое-то реально письмо с хорошими словами от человека, вообще тебе неизвестно. Ребята, наша команда не работает уже месяц на своих работах. И каждый, кто хоть как-то вообще прикоснулся к любой помощи, вы просто люди света. Помните о том, что вы есть свет для этого мира, что вы несете добро, любовь. И ко мне подходило очень много людей из приехавших из Украины, и они сказали, если бы не вы, мы бы вообще не решились бы. Спасибо вам. Многим людям нужна помощь, но очень много людей помогают. Просто нужно об этом сейчас говорить. Не чтобы было стыдно, а просто для того, чтобы другие имели возможность помочь прямо или не прямо, или просто тебя з кем-то соединить. Бажання сьогодні зберегти оці жінки з дітьми, які виїхали, які сьогодні знаходяться тут, в цій такій вимушеній імміграції, і коли їх звинувачує, хтось там каже, що ви там знаходитесь, а нам там важко, я їм завжди кажу, ви не змійте себе корити в цьому. Ви генофон, який повернеться в Україну і відродить нашу Україну. Ви сьогодні тут, бо Україна вас сюди відправила, щоб ви повернулися, і вона потім зацвіте. І піднімемо ми калину, бо вона наша, ми її садили на своїй землі. Я хочу побажати кожному з нас вірити в якомога швидшу перемогу, робити все для того, щоб цей день перемоги настав якомога швидше. Я впевнена, що це буде дуже-дуже скоро. І наша країна буде абсолютно іншою і новою, процвітаючою Україною. З кожним днем ми стараємося збільшити нашу допомогу та надати її нашим українцям, всім, хто цього потребує. Тому приєднуйся до нашої команди, ми тебе чекаємо. Я вірю в нашу перемогу, все буде добре. It's a mad, mad world outside. It's gonna take mad, mad love to survive. Oh, the chaos keeps on coming, and we're running for our lives. It's gonna take mad, mad love to survive. It's gonna take mad, mad love to survive. Dear Diary, I saw that there is so much goodness in the world that is simply necessary for all of us. I am sure that all the bad things that are happening now will end soon. We will come home, see Dad, and play football with Sasha. We won't argue with him anymore, and all people will begin to live in peace and do good things. I know this because I saw many honest and kind superheroes, heroes who do not need capes. They have a completely different uniform. Heroes who are helping Ukraine. Il mondo forse non cambierò mai, ma nel mio piccolo provo a fare la differenza.
I know the worst is coming and we haven't seen it yet. All we can do is do our best. It's a mad, mad world outside. It's gonna take mad, mad love to survive. The chaos keeps on coming and we're running for our lives. It's gonna take mad, mad love to survive. It's gonna take